На жаль, мусимо нашу розмову розпочинати із трагічних новин. Відомо про, про удар по Полтаві. Влучання відбулося по території жгового закладу та сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна із будівель інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами. Роман Григорович, скажіть, будь ласка, перед цим Мар'яна Безугла писала про те, що відбувся привіт на шикуванні військових, ну, якби вона на це натякала і згадувала досвід 128-ї бригади. Якщо це дійсно так, то чи можна тоді говорити про те, що ми не робимо вис? из попаренных трагедий. Так, однозначно это место компактного нахождения большого количества военнослужащих. Россияне однозначно отработают эту тему. У них висят дроны. До сих пор мы вопрос эти не порешали. У них достаточное количество скрытых и открытых агентов внутри страны, которые тут же передают параметры большого скопления войск и, или военнослужащих. И тут же они отрабатывают, если те, те, той же баллистикой, если у них радиус поражения позволяет. Мы же работаем так же. Мы как накрываем российские, российское расположение, так же работаем, висят у нас наши беспилотники. И как только видим, больше роты собирается, туда тут же отправляется ракета, потому что примерно соотношение на использование ракеты с уничтожаемым противником, оно дает возможность ее уже использовать, даже какая бы она дорогая ни была. Россияне ж работают, а у нас война. Мы одиннадцатый год воюем, и это непонятное отношение Министерства обороны, это непосредственно его парафия. Все, все военные учебные заведения напрямую подчиняются министерству. То есть это, эта система Министерства обороны. Это непосредственно вот эта беда, это, вот эти смерти, это на умерове они висят министр обороны должен был еще как только вторым, вторым днем уже издать приказ по эвакуации всех учебных заведений за радиус поражения основных видов средств поражения россиян. Баллистика. Э, Искандеры, один из основных, у них сотни ракет, этих есть десятки пусковых установок, они могут работать баллистикой по всему левобережью, практически по всему левобережью, по некоторым позициям еще и на правом берегу. Мы же это видим прекрасно от Одессы до того же Киева части, то есть они туда долетают. Поэтому надо сразу было рисовать эти, эти рубежи, до, до которых достает враг баллистикой. Почему баллистика опасна? У нее подлетное время несколько минут. Не успеете вы, если вы вывели, вывели людей на построение или посадили их в классы на обучение, не успеете вы их вывести и прилетит баллистика. Почему? и выводят, то есть перемещают, по крайней мере, эвакуируют целые, под, целые институты, подразделения, учебные заведения, так это точно. За пределы этой радиуса поражения, баллистики. Эта крылатая ракета час летит крылатая ракета, которую запустили там в Ту-95, Ту несколько часов летят до Каспия, с Каспия, Каспи первые запускаются, часть полтора летят в Украину. Это можно за это время уйти и рассредоточиться. А баллистика прилетает сразу. Поэтому единственный механизм, другого механизма просто не существует. Единственный механизм это вывести за пределы радиуса поражения от баллистики. А почему это не сделано, но ну, это вот сейчас должны ДБР начать в конце концов расследование. Еще раз повторюсь, это непосредственная вина министра обороны Умерова. Военный бы так не сделал. Военный бы отвел бы сразу, понимая такие, такую, такого рода беду, которую могут, могут принести, отвел бы сразу эти все подразделения за, на правый берег. Не подразделения, а учебное заведение. У нас до сих пор, оказывается, еще на левом берегу собирают сотни людей, в классах и в классах их учат. Опять же, часть учебных заведений давно-давно надо было рассредоточить. Это же касается и учебных центров в том числе. рассредотачивать в ППД, бригад. Почему я постоянно говорю, да бригады должны заниматься подготовкой личного состава. Рекрутинг прямой бригады. И, и там уже в ППД это пункт постоянной дислокации в бригадах, которые часть из них далеко на правом берегу находится. Оптимальный вариант вообще всех на правый берег. Но даже в бригадах, которые на левом берегу ППД находятся, у них же определенные механизмы подготовки, рассредоточения. там батальонами не собираются, как это было в Полтаве. То есть этого нельзя делать априори. Это та системная ошибка, которая уже, не знаю, уже 20-й год об этом говорю. О том, что у нас в старая советская школа, она как раз зависла на Министерстве обороны. Этот монстр Министерства обороны, как и Министерство внутренних дел. Вот у нас два монстра осталось после Советского Союза. МО и МВД. Причем МВД еще усилил Аваков, навешав на него кучу еще функций, подтянул туда практически всех, кого было только можно, где шли определенные финансовые потоки. Вот эти два монстра их давным давно надо разрушать. Зачем нам такие эти два монстра в стране, которая в несколько раз меньше Советского Союза? А они остались отставка. Это сколько людей должно погибнуть от, российских, от российской баллистики, чтобы в конце концов догорела первое о реформировании с реформирования МВД и Министерства обороны, и второе, ну уберите в конце концов гражданского далекого от военного дела человека от руководства Министерством обороны. Ну, убрать его надо уже давно, давно гнать, и чем, оттуда, откуда его достали, верните его туда обратно. И кто его привел, отдайте ему обратно поставки военного человека, а еще лучше, который воевал, который прекрасно понимает те проблемы, которые сейчас есть в наших войсках. Памані Григоровичу, коли ми говоримо про інформаційну війну як елемент, так от головно першою, хто власне про це повідомив, стала знову таки Мар'яна Безугла. І з одного боку можна сказати про те, що вона сказала, повідомила правду, а з іншого боку, її одразу підхопили російські пропагандисти, почали її цитувати, так перебільшувати всю подану інформацію та навіть дякувати їй за це. Тобто як тут бути? Ну, діло тому, що вони все одно її підхватили. То есть это безумная была бы или какая-то безумная, неважно. То есть россияне однозначно бы срисовали эту информацию и подали бы ее со своим соусом. Им просто удобно, допустим, поднимать та, та информация, которая идет от официальных представителей власти. Да, Как-никак народный депутат, он же как-то рядом с властью постоял, хоть ее и набрали в свое время с подворотен и с помоек бомжей пособирали. Они сейчас же политиками великими считается. Потому тут, тут таких, тут больше проктологи, чем политики. Но, тем не менее, считают себя политиками. И безуглая одна из них. Но для россиян важна площадка. То есть они просто навешивают для информационного потока, для того же ИПСО, они подвешивают под высказывания ну, серьезных или несерьезных, неважно, официальных так называемых властей и представителей власти для того, чтобы это не выглядело информация высосанная из пальца. Ну вот примерно так. без безулы очень хорошо к этому подходит. Но ну что ну, с ней сказать? Ну человек в, не на своем месте, это точно не, не не лезет, вернее лезет туда, куда ей однозначно не нужно. Успевает подсветить информацию, которая еще не прошла фильтр. А это очень важно военную информацию пропускать через фильтр военной цензуры. Это очень важно. И она, получается, параллельно с этим фильтром начинает ее сливать. Это не есть хорошо, но это не катастрофично. Я, я об этом хочу сказать. Потому вопрос, конечно, к нашим спецслужбам, для того чтобы они, в конце концов, отработали механизмы слива информации, оттуда черпает ее сама безуглая. Либо это управляемый процесс. Не исключая такой вероятности о том, что безуглую используют наши спецслужбы, наши ЦИПСО, допустим, сливает ей определенную информацию для того, чтобы она ее подавала через себя в эфир. Это возможно, то есть это один из механизмов использования в темную вот таких недалеких людей. Таких у нас же та вся рада у нас такая, в конце концов, откуда они взяли. Они же бегают кричать, что они великие политики. Посмотрите на Верховную Раду все великие политики, вот такие политики, что там близко не подходи. Вот хоть кто-нибудь из них как в каком политическом институте, училище, университете учился. Насобирали бомжать, насобирали эти олигархи, позасовывали, и теперь они великие политики. Вот мы видим безуглые, а таких там безуглых несколько сотен штук. Коли ми говоримо про відповідальність, знову ж таки будемо апелювати до тієї ж безули. Вона пише про досвід 128-ї бригади, що цей епізод нічого не навчив, і ніхто не покараний. Президент після трагічного цього випадку Полтаві сказав, що він доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин, того, що сталося. Григорович, як важити, ну тобто суспільство повинно мати мати відповіді на всі ось ці запитання. Ну, однозначно, потому что ну, люди погибли. Люди погибли из-за э, бестолковости управления и самой системы управления как таковой. Только здесь надо четко понимать э, несколько уровней ответственности. Причем э, эта ответственность, чем больше уровень, тем на большее проблема она располагается. Одно дело непосредственный командир, который принял сегодня решение, э, допустим, организовать построение. Допустим, это одна, один уровень ответственности. Второй уровень ответственности – это э, уже уровень министра обороны, который не выполнил определенные свои э, обязанности и не эвакуировал э, учебное заведение военное на правый берег, то есть подальше от линии фронта, от линии границы, от радиуса. Третий уровень ответственности – это тех людей, которые поставили этого министра обороны который далек от военных реалий, исходя из, исходя из своей непро, непрофпригодности по военному профилю. То есть здесь же вот, вот эти разные уровни ответственности, их надо начинать, Либо гниет с головы, начинать надо сверху. Если мы сверху эти, эти вопросы не решим, донизу мы опять будем получать, внизу мы опять будем получать десятки погибших наших ребят, десятки, сотни, тысячи или сотни тысяч украинцев, которых сейчас мы потеряли в течение 11 лет войны.